Мы решили один дубайский шоколад скушать. Давай сегодня знаешь. В таком рандомном месте. Сейчас Да. Это не так. Шоколад. Давай тебе... Не так, не так. Давай красиво откроем. Угу, давай, зережка открой. Вот Наилькина лошадка, ему подарили только что, да? Вот, смотрите, еще здесь такие... Смотрите, как она закрыта. Ага, хорошо. Наш первый шоколад дубайский. Классно. Вау. Да. Только Ади. Апте. Кусай. Ага, теперь сама. Держи. Нормально кусай. Апте. Ну, попробуй. Сильно кусай. Еще. Аэропорт Таутермас. Это блин. Индюзин, пробуй. Сейчас салфетку. Утирай ручку. Обалдеть, да? Дай. Давай. Очень вкусно, да? Спасибо. Очень вкусно.